Всем привет, с вами Дид Педиди. И сегодня мы будем с солянами выживать против этого динамита. А вы взорвете через 10 секунд. Хочете покажу до Селена Назара? Идем за мной. Agora я вам покажу. Короче, пришла, я вам покажу. Вот самое ужасное, я поставил Зачем? я поставил, например, Почему я поставил, например, Почему я поставил например, или короче такой Ну или просто вот такой штуку Вот свертка, тверт... свертка а Потому что он идет в Ладно. Ладно. Короче, будем строить убежище, бо через е 14.32. Коли буде 14.54, вроді бы. То зарвайте цей ТНТ. А я не хочу, щоб він шетелів вбив. Курки собі бігать, да ладно. Кур... Зараз нам не до курок. Нам надо не спасати. Рятувати. Ну ладно, давайте робити. Так. Ладно, почекаю, зараз ми візьму інструменти. Ладно, давайте далі. Зараз ми будемо робити оце. Не, нам не треба такого шолегу. Лучше... Вже я роблю обгородку, обгородку, щоб... Щоб якщо ще... Вот тут будем жить с И, кстати, давайте посчитаем, сколько у нас селян. Давайте. Почекайте. Вроде бы 12 или 13 солянин. Вот тут их много. И они похожи на друг друга. Ах, ну ладно, давайте далее работать. Так, блин, тут я чуть-чуть не так же был. Вот такого. У меня лучше такого ходить. Ладно, давайте уже такого. Зробим. обучает, что я так долго не снимаю видео. Бо дела были. Если кто-то взорвет эту кнопку, то, то жители имени и, и тему домику будет капзда. Ну, конец, короче. Ладно, давайте такое. Вы зараз скажете, то ты кринжово робишь? На самом деле нет. Внутри подземли, там будет подземли и будет бункер. Там будут разные вещи. Там жители будут кайфовать. Кайфовать. Так, ладно. Давайте сперва такое робим. Зара такое зарабатываем. Вот это отлично. Так. Давайте. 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 Зараз мы достроим, и Солян не будет спокой. Бо у нас дуже мало времени, и мне надо дуже быстро не поздравить. Ну, знаете, скоро ты тентер. такое. Ну, я это сейчас сделаю Зара. Вот сейчас такое. какая зара. Короче, ребята. Я уже достроил остались эти блоки. Господи, господи, блоки. Так, раз, два, три, четыре. И все. А я забыл уже. пять на кровати. На кровати. Так, смотри, А я забыл, не тяжело. Вот чизара надо взорвать. Не взорвать, он а взорвается, а Как раз туда. Все. Все кровати Все уже. Так, все, нам надо им шейды взять взять защиту. не мы уже берем железный мяч. Ну, и вроде бы это и... Ну, и это, и все. Ой, шейды господи, же селяны не живы, умрут за голоду, если я им не дам. Так, что тут? хлеб, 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 хлеб. хлеб. Все. Зара, почекайте. Короче, все готово. Осталось только это все поставить. И... Ну, все, зара. Зара я покажу способ. Ой, блин, господи, зара, почекайте. Я что-нибудь доробил. Короче, ребята, мы Зара будем взрывать. Заражители только заберем.

Звиться, И за мы будем зарабатывать <связать> <Замасколько>. <связать> Ладно, давайте. Раз, давайте. три. Это О, осторожно. Раз, два, три. Бежим, О, Бежим О, давайте. О, давайте. О, давайте. Я вяжу. Почему я не вежу? Господи, господи, ты залезай! Где кто Как мой игрок. Две, я еще не вижу. Короче, ты видите, что стало с Ребята, нам лучше стоит вернуться, бо я, короче, случайно забыл, але смотрите, Тут почти что ничего не разломало. Да, тут чуть-чуть поломалось, але ничего тут вообще ничего не разломано. Але, ребята, нам надо зараз как-то вытащить жителей солянин, за почекайте. Короче, ребята, дивіться. Всех селян я уже вытащил. И, короче, смотрите, Тут просто все разорвалось, а тут почти что мега все. Ну ладно, ребята, спасибо всем за просмотр. Всем пока-пока.